Очень часто возникает вопрос, почему коптится стекло каминной топки. Если так разобраться, оно коптится из-за очень многих факторов. Первый фактор, основной, это конструкция топки, которая будет включать в себя несколько параметров. Первый из них это будет герметичность. То есть если топка не герметична, то всегда будет в местах подсоса воздуха будет темные стекла изнутри, именно нагар изнутри стекла. Это может быть из-за чего? Если стекла не герметичны и на углах топки, ну вот здесь трехсторонняя, если это угловая топка, то есть там есть щель небольшая и от нагрева, и туда поступает воздух. И очень четко видно, если уплотнительный шнур не герметично стоит, вернее дверца не жестко затянута к корпусу топки. И там тогда становятся подсосы воздуха и видно такие черные полосы. Следующий момент, который обеспечивает чистоту стекла, это высокая внутренняя температура. То есть вот сейчас топка разгорелась и в фазе очень активного горения. Сейчас мы не видим ничего из копчения стекла. Но если топка только будет разгораться или наоборот в фазе затухания, там температура может невысокая быть, и это приведет к тому, что какие-то части топки, которые будут более остывать или при розжиге нагреваться, на них будут зоны с копотью, которая сядет с внутренней стороны стекла. Следующие параметры, они связаны с тем, что в топке не поддерживается два фактора. Нету оптимального процесса сгорания, то есть регулятор подачи воздуха поставлен в минимум. Топка будет не гореть, а тлеть. То есть вы только если как перевели топочку в режим медленного горения, по сути, вы ограничили подачу воздуха. И сразу дрова не горят, а дрова тлеют. И по сути там все происходит недогорание, и соответственно копоть на стекле будет образовываться постоянно. Следующий момент, который связан с тягой. То есть если не оптимальные параметры тяги и еле-еле, то есть по сути процесс сгорания не оптимальный, и за счет неправильного дымоудаления через дымоход будет происходить то, что стекло топки будет в копоти. Следующие моменты связаны с качеством дров. Если мы берем любые дрова, опять же любые, надо понимать, что надо сжигать дровами оптимальными для процесса. Это дрова лиственных пород дерева с влажностью 15 до 20% влажности. Тогда мы получаем и тепловую эффективность максимальную, и практически нету белого дыма, то есть воды, выделения из дров водяного пара. То есть если мы будем сырыми дровами топить, у нас стекло будет закопченное. Еще один фактор, который влияет. Если мы будем не лиственные породы использовать, а будем использовать хвойные. То есть, например, как всегда, со стройки остаются поддоны, и все эти дрова мы попытаемся использовать в топке. Приведет к тому, что мы не просто закоптится стекло, а там будет такой налет, который очень сложно будет мыть. Еще одним таким фактором, который будет практически всегда служить к процессу образования копоти на стекле, это недостаток дров. То есть если мы берем всегда, на топке указана номинальная мощность, то есть те показатели, на которых топка работает наилучшим образом. И если этот показатель не соблюден, то есть по сути мы положили одно полено. Это полено одно не даст нам высокую температуру внутри топки и приведет к тому, что там низкая температура, и опять там, где высокая температура, просто выгорит чуть-чуть, вот как видно сейчас на футировке, там, где пламя попадает и высокая температура, на футировке и точно так же на стекле, по сути нету никогда никакой копоти. Если будет мало дров, опять же, оно приведет к тому, что оптимального сгорания в топке не будет, низкая температура, и это приведет все к тому, что копоть будет на стекле. И основной такой вот параметр надо понимать, когда в топке температура очень высокая, она приводит к тому, что в топке происходит такой процесс самоочищения. Эта температура порядка около 500 градусов. Если эта температура в топке поддержана, то та копоть, которая была на этапе розжига, которая образовалась в каких-то углах топки, еще приведет к тому, что она полностью потом повыгорает. То есть в начале розжига
оно будет образовываться, а потом в конце, по сути, все выгорит за счет высокой температуры. Следующий момент – это конструктивная особенность топки. То есть, когда у нас только одно стекло прямое, там и высокая температура, и современные герметичные топки не будут позволять тому, чтобы копоть образовывалась на стекле. Но если у нас современные модные топки с угловым стеклом боковым или как вот эта модель с 3 стеклами, будет приводить к тому, что не по всему объему топки будет равномерная высокая температура. И будет приводить так: там, где пока высокая температура, там никаких образований копоти не будет. Но как только низкая температура, то есть, например, вот в этой высокой топке, а здесь порядка 70 сантиметров, если пламя будет угасать и здесь останутся дрова, пока будет еще высокая температура, вот в этой зоне не будет копоти, но вот здесь, в этой зоне уже будет охлаждаться, и здесь чуть-чуть может уже образоваться копоть. И надо понимать, что это не страшно. И в следующий раз, когда мы начинаем разжигать камин, подбрасываем дрова, оно разгорается, высокая температура в топке и полностью уходит копоть. Поэтому если так суммировать то, что я сказал, есть несколько факторов. Первый фактор – это конструктивные особенности топки. И самым основным параметром это является герметичность. Второй параметр, из-за которого копоти не будет, высокая температура в топке. Третье, то, что связано, это подача воздуха не в оптимальном режиме. То есть если мы в максимум поставили, они горят по сути с избытком воздуха. Если мы в минимум, дрова не горят, а тлеют, и соответственно копоть будет. Следующий фактор, которого мы не можем избежать, это надо нормальное количество дров. Дрова должны быть не влажные и желательно листвы твердых пород, не хвойные, потому что хвойные будут образовывать к тому, что копоть будет образовываться на стекле. И если вот эти вот факторы соблюдены, то в современных топках копоти минимум. Если уплотнительный шнур, это уже как бы связано с тем, что конструктивные особенности. Особенно это касается польских производителей. Не герметичный, то в месте, где рамка примыкает к топке, происходят подсосы воздуха, и там могут образовываться такие черные языки. То есть там, где воздух зашел, он образовывает копоть на стекле. Если современная герметичная топка, этого нету. В тех топках, которые с прошлого века перешли, чугунки, ну по сути как в автомобилях ВАЗ-2101 или там шестерка, перекочевали по сути в 21 век. У них там за счет конструктива нету жесткого примыкания дверцы к топке. За счет этого идет подсос воздуха, температура опускается ниже, и в местах происходят черные языки вот копоти. Ну и соответственно, если сырые дрова, практически всегда такой налет копоти, который потом ни поднятием высокой температуры, ни оптимальным сгоранием мы ничего не сделаем. И если как бы заключить в том, что копоть может появляться, но надо четко понимать, если теплопотери большие, как здесь, большое остекление, это будет приводить к тому, что со временем чуть-чуть копоть будет оседать на стекле. Но это не страшно, потому что поднятием температуры в топке, современной герметичной топки, мы это можем избегать. Если эта топка не современная, то там по конструктиву, что бы мы ни делали, чего бы мы ни добивались, все равно будет происходить того, что стекла будут черные. Поэтому современная топка, опять же, герметичная, оптимальная подача воздуха там, высокая температура и нормальные дрова. Если эти условия соблюдены, топка будет чистая, что стекло, что футировка. Если эти условия какое-то не соблюдены, оно будет приводить к тому, что стекло нашего камина придется каждый раз мыть, очищать именно от гари.